Всем привет! Сейчас мы поговорим о телефонах Xiaomi, и если у вас оболочка HyperOS, но в меню настроек лаунчера нет вот таких функций, а именно выбора сетки значков 4×6, 4×7 и 5×9, то сейчас мы ее установим. Все дело в том, что на некоторых телефонах Xiaomi и Redmi на оболочках HyperOS 1 и HyperOS 2 в данном меню настроек есть опции только плотный и стандартный. Это из-за того, что у вас стоит определенная версия лаунчера. На моем телефоне также был выбор только плотный и стандартный, пока я не установил вот эту версию лаунчера. Как и все файлы с моего канала, скачать вы его сможете в моем телеграм-канале Power Device. Все ссылки будут в описании под этим роликом. Очень важный момент, когда вы будете скачивать в моем телеграме этот файл, вам нужно скачать его именно на телефон, чтобы он открылся в вашем проводнике Xiaomi. Просто в HyperOS 2 Xiaomi сделали так, что такие вот файлы будут устанавливаться только из родного проводника. Также внимание, данный лаунчер подойдет на HyperOS 1 и на HyperOS 2, если у вас стоит Android не ниже 14, то есть 14 или 15. В таком случае вы без проблем можете установить данное обновление, и сетка рабочего стола у вас изменится. К слову говоря, если на вашем телефоне HyperOS 1 и 13 Android этот лаунчер также вам установится, но в каких-то приложениях Google, например, когда вы заходите в какое-то приложение и сделаете шаг назад, то приложения от Google могут вылетать. Опытные пользователи об этом знают. Если на вашем Xiaomi есть такая проблема, то вы можете ее попробовать решить, посмотрев ролик, который я снимал ранее. Ссылку оставлю в описании. Там будет определенная версия лаунчера, которая это исправляет, на оболочке HyperOS. Также многие пользователи в комментариях и в нашем чате телеграм-канала спрашивают, что у меня за строка состояния, из какой темы и как ее установить. Данная строка состояния действительно мне нравится. Она выполнена в стиле iOS и хорошо сочетается со многими рабочими столами. Итак, если у вас оболочка HyperOS 1 или HyperOS 2, то вам нужно зайти в темы. Сейчас покажу несколько тем, которые применят такую строку состояния. Первая тема – это Classic 7. Это старая тема, которая работала еще до HyperOS 1. К слову, добавлю, что на HyperOS 1 проще применять эту строку, на HyperOS 2 немного сложнее. Следующая тема называется Sharp. Сейчас покажу, как правильно применять эти темы, ну а если они у вас вообще не находятся, откройте Google поиск и в поиске напишите следующее: MIUI Them, пробел и название темы. Нажимаем «Найти». Нужная нам тема должна выйти первой строкой в поиске. Переходим на этот сайт, пролистываем немного ниже, находим надпись «Ссылка на официальный магазин тем». Нажимаем. Нас перекидывает на нужную тему. Далее нажимаем «Скачать тему», но полностью ее не применяйте. Нажимаем вот эту иконку «Компоненты», строка состояния, и здесь выбираем тему либо Classic 7, либо Sharp. Применить. Сейчас, друзья, очень важный момент. Я применил строку состояния от темы Sharp. Вот она. Но если у вас HyperOS 2, то эта тема применяется только в темном режиме. Смотрите, я отключаю темный режим, и строка состояния становится немного другой. Я снова включаю темный режим. Строка состояния применяется как нужно. Такой недочет есть только на HyperOS 2. Лично на моих телефонах на MIUI 14 и на HyperOS 1 такого не было. Напишите, пожалуйста, в комментариях, так же ли у вас это применяется, как у меня. Еще такой момент. Когда вы на HyperOS 2 применяете какую-либо строку состояния, шторка у вас слетает, то есть ее внешний вид. Что нужно сделать? Сперва применяем строку состояния, далее заходим вот в эту вкладку темы. Здесь находим тему, от которой мы хотим применить шторку. Открываем ее. Настройки. Выбираем здесь только значки «Применить». Шторка у меня поменялась. Если у вас возникли какие-то вопросы, задавайте их здесь в комментариях, либо в нашем телеграм-чате Power Device. Постараемся вам помочь. Не забывайте поддерживать это видео лайками, комментариями. Подписывайтесь на канал. Желаю вам только качественных девайсов и правильных настроек. До встречи в следующих роликах. Пока-пока.